О там дирка. Не знаю, що в цій Америці робиться, що я тут їм, що мене вже за два роки третя пломба випадає. Сказали, вся робота займає 2-3 години. У них тут є принтер, і вони сразу тут печатають на принтері, печатають мені коронку. В Україні мені б ту дирку просто б заліпили. А тут сразу ж коронку треба поставити. И, ну там большая дырка, но все равно на Украине их залепили. материалом туда бы заделали все. Тут сразу коронку делают. То есть они стылют почти весь зуб, там оставляют такой пенечек, потом на принтере распечатают зубик сам и одевают на этот пенек. Не знаю, что лучше. И мне лучше б дырку заделала, и чтобы мой зуб еще служил. Там до останнього, поки вже там не останеться вже трохи. Ну, ну, Хоча, я, може, я ошибаюся, я не знаю. Все шукаємо, що на нас хочуть наваритися. Все думає, це ж коронка дорожа. І фантер мені дав. Прийшли вже і посчитали 1400 доларів. Спрашують, ви согласны? Я ну не знаю, діти спросить мужа. Пішла спрашивать в коридор у мужа. Уже час ты. Уже. Она это да. Пенек. как вокруг? В туалет ходила и дивилась, заглядывала. Вокруг отпиляла и такий стовбурец оставили. Ну, нерву далили. Само собой. И там вот этот 3D принтер. Он прям выставленный в коридоре. И люди дивлятся. Я буду выходить, покажу. Ну, он, он делает мне зуб. Там прям видно, как он крутится, на него водичка льется, он там точит, точится. А сейчас этот 3D принтер сделает мне этот зуб. И мне его туда оденуть, на вот цей стоп-бурет. Ну, приклеить чем-то, что-то нанесу, так чмак. И все. Вот это его точно такой. Это тут делали, вот это. коронка. А там, видите, столбрец. Ну, мой зуб попиляли и оставили пень, такие пенечек, обрубочек, культяшку. Yeah. Так что уже все затекло. Тут-то выйду, похожу. то опять положу. Я не делаю манти. В моей семье цього не было, ніхто не робив. И я их в взрослой жизни там щось один раз, чипа два, два раза зробила, но я делала даже не манты, я не можу їх вот так слепить. Ну, якби я бы смогла, конечно. Подивиться, как делать, зді... ну, научиться. Там... <плес> я делала тут такие. рулет скручивается и на пару варится. Это вот называется. У нас даже видео да, старое, старое, старое есть на ютюбе. Забыла, как называется. Тоже тесто раскатывается, и там фаршик. По-моему, даже картошечка кусочки. Кручивается рулетиком, потом улиточкой и на, и на пароварке варится. Вот такая я делала. Ну, но вкусно, но я так и не буду в другой раз любить. Ничего. Мне кажется, манты это сложно. Слушай, на пару их надо варить, вот, вот там ставить как-то так, чтобы они... Пельмени, пельмени для меня этот, ну, как бы, сложная работа, подвиг. А то все манты, вы шо? Там богато девчат послала. приготовьте манты. Чего это должна их готовить? А, ну и заинтересовавший вопрос, что там девчата пишут, что в хорошая мука. Может, я действительно не знаю, что есть хорошая мука в Америке. Стивен одну всегда купляет, он говорит, что она самая лучшая. Ну, я и так вам и сказала, что это самая лучшая мука. Но она говняная. Может, в натуре есть ну, хорошая в Костках? Напишите мне, какой бренд. Я уже потеряла эти... Комментарии. Я спрашиваю, напишите костка, есть хорошая мука. Я пишу, бренд напишите мне, какой, что, как она выглядит, что на ней написано на пачке. Да я куплю. Буду куплять, а что нет? В украин... Украинская мука не всегда есть в том европейском. Ну, польскую еще можно купить. А польша в Украине купила другую упаковочку одела, Будапольска. А тут трошки деревянного, наверное, там об, это, Фух. Опять заколочку влюбила. Так быстро волосы трис. Уже вот тут, если бачит, это длинная. Здорово. Быстро волосы трос. Две недели и уже прям длинненько все поломано. Ладно, девчата, богато балакаю. Все, вернула уже додому. Не 1400, заплатил Стивен 800 долларов. Это <coughs> со страховкой, а так 1400 без страховки. Вот этот, вот эта короночку все она он делает, все она, вот это она. Всё, ну вот, что... сейчас вот этот зуб, не, всё, это коронка и вот это коронка. Так делаем. И попросила, чтобы посчитала, сколько будет стоить имплант, мне что зуб вырвали, помните? Осенью, в начале осени. Короче. Имплант будет стоить по страховке. Ну это предварительно такая. 4000. Все сумма. Без страховки там что, 9. Без страховки 9. А вот коронка 800 долларов. Сейчас трошки не тут занемело. Но я голодная. голодна. Бубличку. Ну что надо делать, имплант сюда ставить, а что? Бо я на всю сторону на одну только жую. Тут, ну, мне тут неудобно жевать. Кому это надо, да? А что? А что делать? Короче, записались на 11 число. Трошки шепелявлю. Записались на 11 число. Ставить вот этот штифт, имплант в челюсть скручивать. Она... Вот это тоже два импланта. Это я делала в Украине. В кривом роге на Филатова. Доктор классный. Хорошо сделал, очень хорошо. Я забыла его фамилию. фамилия какая -то смешная. То ли завалы хата, блин, ты рот крови. То ли найды хата, впады хата, что хата в конце. Вот такая, глянь, ты рот Вот такая, короче. Забула... Было... А, про Вентус они назывались. Вот. И она была на Филатово, а потом построила еще один... Не построила, а сняли офис, забецали на площади Артема. И у них два филиала. Он потом мне сообщение присылали, типа, ну если хотите ну, прийти полечить зубы, то ну, выбирайте, у нас теперь два филиала есть. В Украине один... У меня два импланта. В Украине один имплант стоит, я помню, 500 долларов. А тут 4000 долларов. Один имплант. Это по страховке. Ну, короче. Буду рубить зубы.